Всем привет! Я хотел... Я смотрел 19... Дэн 19 к Вот там у меня какая фигня была. И я хотел заспать в тачку, тогда я наткнулся на вот те гивно. Кто знает, тогда подпишите напишите комментарий, либо лайк поставьте, кто знал. Просто вот так. Я просто еще не знал. Может, 19к заметит? Но это, это, ну, это дуже важно. Просто я первый раз его бабать Я стал, что позволяешь. И мне после такой картинки, мне кажется, я как-то на на да. После такого, что я... Зас пишу. Ну, ну, вы знаете. Есть дуже багато версий. Сва, два, три, четыре, пять. Я уже боюсь. Вот Я только что бачу там. Это не шуть. Я вот там бачу. И, кстати, такой баг. У меня теперь лобот. Только я только дуже знаю я своих патчев. В общем. И все. Я дуже боюсь. У меня. У меня я кое-что походу на вот так. Это дуже стрёмно, Но это я пока не без видео, походу. А пока я вот так. Я просто интересуюсь. У меня какая-то на гибну нападает. На украинского бога, на империю. <laughs> ну, я люблю империю. Только не русичку и не китайскую. И не мог и не знать, как для Китая. Я понял, что я находил. Надобно то такая. Так, да. ну, можно, можно только постучать. Ну, тогда сказали, что эта картинка еще с Эта картинка для Чао Апс, когда он уже втик Кажется, все, ну, Гугли набил такую картинку. Все говорят, что Гугли э, кажут что это Чао Апс. После такого, что он утек от зомби. Ну так, да, мы не знаем, что и Я такой уже... Но я сам не знаю, как те опынилась. Я за... реально. Вас... Я за... Вас... Я уже пою молодого. Так можно поесть. Здесь албутик. Албус албус п ⁇ И, кстати, я за вас старый мем.